Здравствуйте. Хочу показать такой рецепт от сухого кашля. Для приготовления поистине волшебного снадобья потребуется мед 1 столовая ложка, лавровый лист 5-6 штук, сода 1/2 чайной ложки, вода 250 миллилитров. Приготовить можно так. Не удивляйтесь, мед здесь кипятится. Если не доверяете кипяченому меду, то сварите без меда, а когда лекарство остынет, добавьте столовую ложку меда и размешайте. В эмалированную кастрюльку помещаем все ингредиенты: мед, соду и лавровый лист мелко порезанный. Заливаем все холодной водой, доводим до кипения и убавляем огонь на нет. При совсем тихом кипении выпариваем где-то минут 15, процеживаем и даем остыть. Принимаем так: при сильном сухом кашле пить по 1 столовой ложке через каждые 3 часа. К вечеру кашель становится мягче, тогда можно уже пить по 1 столовой ложке 3-4 раза в день. Применять, пока не пройдет кашель, буквально на 3-4 день. Детям можно давать с 3 лет 1 чайная ложка 3 раза в день, если нет аллергии. При хроническом бронхите 1-2 столовые ложки 3-4 раза в день. Через 7-8 дней можно сделать перерыв и несколько дней. Если кашель прекратился, то в качестве профилактики можно повторить курс приема на следующий месяц. Спасибо за внимание. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.